Продемонстрируем работу тревожной кнопки и как Росгвардия работает. Можете нажать, давайте вызовем. Сигнал учебной тревоги отправлен, правоохранительные органы сразу выезжают в первую Назрановскую школу. По легенде, учебное заведение подверглось террористическому захвату. Но все про все у росгвардейцев не больше 10 минут. Задание выполнено успешно. Очень часто к нам приезжает бригада МЧС, и мы проводим работу по выводу детей. Конечно, после того, как заиграла эта мелодия, мы вводим детей. Ребята быстренько. Было такое, что мы даже за несколько минут успели вывести всю школу из 3-го, и со 2-го, и с 1-го этажа. А громкоговоритель вот у вас наверху, я вижу, да. В рабочем состоянии? Рабочим. Кнопка на уровне 1,5 метра, чтобы до нее мог дотянуться даже ребенок, и 1,20 м ширина дверного проема, чтобы не было давки во время эвакуации. Росгвардейцы Ингушетии в составе межведомственной комиссии проверяют школы на предмет антитеррористической защищенности. Наряду с этим стоит и вопрос наличия информационных стендов. У нас в школе разные стенды. Вот сейчас, к примеру, могу предоставить вам расписание уроков, которые мы подготовили к новому учебному году. Также вестник профсоюзного комитета могу продемонстрировать. Также на 2-м, на 3-м этаже тоже стенды у нас по профориентационной деятельности. Есть по работе подготовка к ЕГЭ, ОГЭ и так далее. Стенд по подготовке к ВПР. Этаж за этажом. Совсем недавно в школе завершили косметический ремонт, поэтому комиссия проверяет, все ли успели повесить на место. Особое внимание уделяют планам эвакуации. Главное правило, кстати, во всех учебных заведениях: кабинеты и коридор должны быть с отделкой из негорючих материалов, чтобы в случае пожара не отравиться продуктами горения. Все современные школы строго соответствуют этому аспекту. Эти проверки у нас проводятся ежемесячно. Насчет сигнала тревожной кнопки сторожа ведут каждое утро, когда сменяются. Вот. Сигнал работает. В других школах есть проблемы насчет стационарного металлоискателя, у них отсутствует, у сторожей отсутствует ручной металлоискатель. Насчет видеонаблюдения, все школы нами охраняются, тревожные кнопки везде стоят. Такие мелочные замечания бывают. В преддверии нового учебного года здесь осматривают каждый уголок учебного заведения. Каждый вход и выход на территорию школы должен быть под контролем. Условия, в которых будут учиться дети, сотрудники вневедомственной охраны Росгвардии по республике проверяют несколько этапов, чтобы недостатки можно было успеть исправить. Безопасность детей, конечно, это самое важное в данное время. Вы знаете, какое время стоит и во всем мире, и в России. Очень часто происходят такие неприятные случаи, которые оставляют глубокий след в памяти любого здорового человека. У нас в школе, естественно, есть тревожная кнопка, есть пропускной режим строгий, круглосуточная охрана и дежурные учителя. Естественно, мы проверяем всех людей, которые поступают в школу с просьбами родителей. Вот каждый человек, который проходит школу, он обязательно отмечается. Эта работа ведется, естественно, в меру всей силы, как должно быть. Проверяют также наличие и исправность камер наблюдения. Обязательное условие – это техническая возможность для содержания архива видеозаписей. Мероприятие проводится на основании постановления правительства России, а также нормативно-правовых актов, закрепленных на региональном и районном уровнях. На данный момент на Назране у нас находится 22 школы, из них 18 школ мы проверили, осталось еще 4 школы. Эти проверки проводятся для безопасности наших детей. Пожарная тревога вместо звонка прозвенит заранее не только в этой школе. Учебные проверки и профилактические мероприятия на предмет антитеррористической защищенности и пожарной безопасности проводят во всех образовательных учреждениях региона. Хава Гагиева, Асхат Белкиев, Новости 24.